могу пропиарить в Перископе, либо в своем блоге в Ютубе, да, то есть без проблем тоже. Вот. До скольки вчера был стрим? Вчера был реально зажигательный стрим вечером на Перископе, да, то есть мы ставили дискотеку 80-х, 90-х, и зарубежную, и отечественную, так что, опять же, ссылка на Перископ в описании, подходите, будем слушать музыку, пить чайку с вареньем, так сказать, со сладкой булочкой, в общем, короче, у нас там весело, ссылка в описании на Перископ. Вот, ребят, так, что там, блокирую идиотов, ну, ребят, я же за рулем еду, у меня тут как его, не так все просто, короче говоря. Вот, поэтому я всегда людям даю второй, третий шанс. Ну, может быть, он поменяет свою точку зрения, да? Ты что тренишь, как... ну, ребят, мат не буду зачитывать, неприятно просто. Куда едешь? Еду на тренировку. У тебя усы. Ну, и усы у меня, да, и что? У кого усы, у кого борода, у кого и то, и другое. Так, лошара тут. В группу ВК твою найти, где большое видео... Где больше видео заливаешь. Есть группа Добра и Позитива, можете туда зайти посмотреть. Там, в принципе, все видео есть. Вот, они там перезалиты, соответственно, можете посмотреть. Привет из Праги. Амиран лучше. Как ночь прошла? Да нормально ночь прошла. Ага. Эй, тормоз, когда бой? 13 декабря. Сколько тебе лет? 40. Исполнилось недавно. Ты кто? Я блогер из Москвы. У меня канал Добра и Позитива. На ютубе 330 тысяч подписчиков, так что готовлюсь к бою. Бой состоится 13 декабря по правилам ММА. Поэтому будет интересно. Заходите, подписывайтесь, следите за новостями. Вот, значит, что я хотел сказать еще. Так, Добра и Позитива в массы. С усами удобно. Да нормально, пофиг мне, с усами, не с усами. Сам с усами, короче. Так, что у тебя за фэшн-борода? Ну такая, ребята, блин. Так, почему так много дизлайков? Где? Это еще мало, ребят. Я ж король дизлайков. Вы что? Такого на ютубе не найдете. Я король дизлайков, а остальные все это так, принцы, короче. Принцы. Ну вот, а я реальный царь, короче. Царь дизлайков, король. Так, Сергей, передай привет. Всем привет. Так, что там? Да, он мамку твою, ну... Во, поделилась Вижу, Симонов святой человек. Да никакой я не святой человек. Обычный человек с чувством юмора, с чувством позитива, добра, так сказать, да. Мат не люблю. Не люблю мат. Сереженька, ты самый лучший. Спасибо, ребятки. Спасибо, мои дорогие. Я вас люблю. Спасибо огромное. Вот. Вы блогеры биомусор. Ну, я не знаю, может быть и так. Опять же, это ваша точка зрения. Она может быть отличная от других точек зрения. Поэтому, как к этому относиться? О боже, какой мужчина. О боже, какой мужчина. Классная, кстати, песня у Юли. Как ее? Это не Юля Началова, а как ее зовут? Я уже забыл, короче. Если не любишь мат, то почему ругаешься? Очень редко. Очень редко. Но мат не люблю, вот знаете, в проявлениях, в таких, ну... Просто так, скажем так. То есть, когда, да, вот, например, тебе на ногу молоток упал, ты говоришь, блядь! А если ты просто идешь и говоришь, блядь, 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 ну, это, ну, не все же бляди, правильно? Если на ногу молоток упал, то я этого человека понять могу. А если, прости господи, просто так на всех подряд, ну, ребят, это не к месту. То есть, ну, блин, как могу, короче, ребят, тут что? Я-то какой есть, такой я есть. Нахуй материшься. А зачем ты так пишешь матом? Тоже писать не надо. Так, почему выбрала старуху? Чё? Не понял. Не понял. Так, дневник Хача пиздобол. Серега, спасибо за видосы от души. Ребят, сегодня вечерком порадую классным видео, вот, в которое и вы в том числе попадете, потому что я частенько снимаю с GoPro, соответственно, стримы с Перископа. Вот, так что будет интересно. Блин, пробки достали в Москве. Если вам показать, это просто же скач какой-то. Сейчас опять буду ехать до спортзала. Я вчера со спортзала ехал 1,5 часа вечером с тренировки. 1,5 часа! И туда час. Вот 2,5 часа в день уходит просто вот на то, чтобы приехать просто в зал позаниматься. Ну, так охренеть можно. Я на самолете до Черногории за 2,40 долетаю. Ой. Ну, так и живем, короче. Пироги жуем. И на то, что, а что, ну мы живем в таком городе, у нас тут ничего нет, это вы там в Москве живете. Ядрить-мадрить, возьми краску, возьми обои, покрась там на кухне свои, там, я не знаю, халабуду свою, приведи в порядок, посуду помой, в конце концов.
Я смотрел эту кухню у этой немаги, когда они снимали там какой-то ролик. Я просто за голову убрался. Я думаю, ни хрена себе. 21 век. Кастрюли ржавые, какие-то там, не знаю, грязные. Блин. Это не мое, меня выворачивает от этого. Ребята, извините, короче. Бомбануло, блин. Вот. И потом они еще обвиняют других людей, которые более успешные. Да ты, сука, возьми, помой посуду, в конце концов, там шмотки постирай, полы помой, у тебя ребенок ходит маленький по квартире. Ну вот это меня бесит реально. И потом говорят, смотри, он наворовал, там, барыга там какой-то, бандит из 90-х, смотри, там на бэхе ездит, у него там бизнес и там еще что-то такое. Тебе-то кто мешает? Возьми, занимайся, иди там работай, езжай в Москву, езжай в Питер, езжай в крупный город. Тебе кто мешает-то? И все в таком духе. Вот, по поводу боя с Немаги, Миша вчера на стриме сказал, что если даже Симонов его вызовет на бой, соответственно, и мне, говорит, даже 250 тысяч типа заплатят, то тогда я еще, говорит, подумаю, там, идти на бой с Симоновым или не идти. Это какая наглость? Ты кто нахрен такой есть вообще? Тебя как звать-то вообще? Успокойся уже, блин. Вот, так что, такие вот дела, ребята. Че приутихли-то? Лайки. О, сейчас чихну. Сейчас чихну. Будь здоров. Три раза. Рекорд 20 был. Ой. Аж прослезился. Будь здоров. Спасибо. Вот, так что интернет слабый. 4. О, охренеть. О. 5. Салям, брат. Салям. О. Будь здоров, спасибо. И вам не хворать. 6. Будь здоров, спасибо. 6. Привет из Минска. Минск, здорово. Забрызгал экран. 7. Куда едешь? На тренировку. Ты смотришь дневник Хача? Нет. Не смотрю. Неинтересно. Неинтересно. О. О. Сережа. 8. Рекорд 20 был. Пока 8. Ой, 8. Так. Здорово. Привет, Серега. Заболел, похоже? Да нет. Дышать нечем. Пыль, загазованность в Москве. Кокса перенюхал? Нет. Лол. Специально чихает? Да нет. Не специально.